Зачем тебе это? Они сделаны под уклоном, можно ставить скажи, обувь. Здесь зачем такой тебе небольшой это? шкаф неглубокий, Это можно хранить шляпу или коробки с Зачем? обувью. Здесь тоже можно хранить какие-то вещи. Здесь повесить пиджаки и прочее. Здесь можно хранить, к примеру, постельное белье. Ну и здесь самый кайф этого всего. Здесь лежат часы, украшения, кольца. Можно наушники держать, можно бумажники держать. Можно, кстати, завести себе 7 бумажников на каждый день недели.